Alors, je vous ai dit que j'allais vous donner des items auxquels il faut penser dans toute rencontre avec des adolescents. Alors, c'est ce que je vais faire maintenant. Я предлагаю вам и говорил о том, что да, несколько опорных тем, которые вы можете использовать при работе с подростками, и теперь я перехожу к этому. Alors, la première référence, c'est l'économique, c'est l'enjeu économique. Quand vous rencontrez un adolescent, ayez cette référence en tête. Первое из таких моментов это психическая экономика, которую всегда нужно иметь в виду и держать в голове, когда вы встречаетесь с пациентом-подростком. Enjeu économique égale transformation des excès et psychisation. Этот аспект экономический равен, что под ним подразумевается? Подразумевается под ним рост возбуждения. Alors je vous rappelle qu'il y a 3 voies d'écoulement des excitations qui sont possibles. И я перечислю 3 способа, которыми возможно несколько остудить это возбуждение подростковое. La noble, c'est la voie psychique. Благородный путь – это психический путь. La voie comportementale, moyen. Похуже, но все-таки это поведенческий путь или поведенческий способ. Et la plus pauvre, c'est la voie somatique. И самый бедный из всех них – это соматический путь. Alors, il faut penser aussi que les rapports entre la pensée et le langage vont être retravaillés à l'adolescence. Еще надо всегда помнить о том, что в подростковом возрасте происходит переработка связей между мышлением и языком. Sigmund Freud y parlait d'exigence de figurabilité à ce moment-là. Фройд говорит, что в этот самый момент присутствует буквально настоятельное требование к изобразимости. Et la séparation nette des 2 systèmes, inconscient, conscient, se fait à ce moment-là. И разделение между 2 системами, сознательностью и предсознательностью, происходит именно в этот момент. C'est dire qu'à l'adolescence, le préconscient va avoir un rôle très très important. В подростковом возрасте это означает, что предсознательность приобретает особое значение. Alors, autrement dit, on peut à ce moment-là rétablir la prééminence de l'activité de pensée dans son lien avec la structure psychosexuelle. Et ça, c'est la voie de la vie fantasmatique et de la vie psychique. И путь психический или путь фантазии напрямую зависит от тех связей, которые могут быть установлены в подростковом возрасте между процессами мышления и инфантильной психосексуальностью. Mais à l'opposé, on peut être dans un effet négatif, c'est-à-dire dans le développement d'une lignée traumatique. Но есть опасность или возможность пойти по пути негативности. Et donc on va développer à ce moment-là une pensée qui est appauvrie, mais surtout elle est coupée de ses sources pulsionnelles. То есть может начать формироваться такое объединенное мышление, то есть мышление, которое отрезано от своих источников влеченческих. C'est ce qu'on appelle une pensée opératoire désymbolisante. То, что можно назвать оператуарным мышлением, десимволизирующим и десимволизированным оператуарным мышлением. Alors, à l'adolescence, vous savez tous que le recours au comportement est quelque chose de banal. Также вам известно, что в подростковом возрасте переход к поведенческим действиям – это что-то банальное. Il ne faut pas oublier que ça court-circuite la vie psychique. И вы знаете, что это несколько создает замыкание в психической жизни. Alors, le deuxième enjeu, c'est l'enjeu de la désorganisation. Alors, c'est très
c'est un peu faux comme ça de les avoir tous isolés, mais c'est pour nous permettre de comprendre. En fait, ils sont évidemment tous ensemble. Конечно, все эти аспекты, о которых я вам говорю, они всегда идут все вместе. Такое разделение здесь это только для того, чтобы облегчить наше понимание. Alors la régression, elle est inhérente à la dimension traumatique. Vous ne pouvez pas imaginer une dimension traumatique sans qu'elle entraîne une régression. И сейчас речь идет об аспекте дезорганизации или дезорганизующем аспекте. И речь о регрессии и о неком травматизме. И невозможно себе представить такой травматизм, который не имел бы своим следствием регрессию. Ça, c'est un réflexe que vous pouvez avoir. C'est-à-dire, si vous imaginez une dimension traumatique, vous pensez à régression. Qui dit régression dit désintrication pulsionnelle, libération de pulsions de mort, donc travail du négatif. Voilà, ça c'est tilt, c'est des idées qu'il faut penser parce que l'un ne va pas sans l'autre. И у вас должен быть несколько, даже, можно сказать, ментальный рефлекс. Всякий раз, когда вы говорите о травматическом измерении, вы должны тут же думать о регрессии. Если вы думаете о регрессии, то вы должны сразу думать о разъединении влечений. Разъединение влечений, в свою очередь, освобождает всю мощь влечения к смерти. И так начинается работа негатива. Alors, Pierre Marty a beaucoup insisté là-dessus, en particulier dans son système vulnérabilité-défense. Пьер Марти как раз разрабатывал данную тематику, говоря о уязвимости защиты.